Наверное, с большого ракурса начнем. Вот это получается зорник. Тут получается зала. Это задвижка, которую мы с улицы брали воздух. То есть сосет воздух не с дома, а берет с улицы. То есть задвижка открывается, закрывается. А эта задвижка, получается, открывает колпак, который обогревает полностью весь дом. То есть это подключено, этот камин подключен к теплым полам, батареям, ко всему. Центральному отоплению. Центральному отоплению. Эта часть изолирована для того, чтобы телевизор не на это самое не нагревать. Ну так вроде бы все.